Смеюсь на взрыд, как у кривых зеркал. Меня, должно быть, уловко разыграли. Крючки носов и души оскал, как на венецианском карнавале. Вокруг меня смыкается кольцо. Меня хватают, вовлекают в пляску. Так-так, мое нормальное лицо все, вероятно, приняли за маску. Петарды, конфетти! Но все не так. И маски на меня глядят с укором. Они кричат, что я опять не в так. Что наступаю на ногу партнерам. Что делать мне? Бежать да поскорей? А может, вместе с ними веселиться? Надеюсь я, под масками зверей бывают человеческие лица. Все в масках, в париках, все как один. Кто сказочен, а кто литературен. Сосед мой слева, грустный Орликин. Другой палач, а каждый третий дурень. Один себя старается обелить. Другое лицо скрывает от огласки. А кто уже не в силах отличить свое лицо от непременной маски? Я в хоровод ступаю хохоча. Но все-таки мне неспокойно с ними. А вдруг кому-то маска палача понравится? А он ее не снимет? Вдруг Орликин навеки загрустит, любуясь сам своим печальным видом? Что если дурень свой дурацкий вид так и забудет на лице нормальном? За масками гоняюсь по пятам, но ни одну не прошу открыться. Что если маски сброшены, а там все те же полумаски, полулица? Как доброго лица не прозевать, как честных угадать наверняка мне? Все научились маски надевать, чтоб не разбить свое лицо о камни. Я тайну масок все-таки проник. Уверен я, что мой анализ точен, что маски равнодушья у иных защита от плевков и от подсчетчиков.